Всем привет, господа! Сегодня еду к дилеру, на одометре 27200. Немножко застучала передняя подвеска. Ну, мне так кажется, на неровностях при проезде там по дорогам нашей необъятной родины. Так что едем, и все результаты я вам расскажу чуточку попозже. Ну что, ребятки, вот он, Джили-центр на Маяковского 2. И что мне сделали? В общем, заменили мне стоечку стабилизатора, я рад. Левая вышла из строя. Вот уже сняли, и вот уже поставили новую. В наличии запчастей достаточно. Стоимость самой стоечки без НДС 49 рублей. Вот. Ну, в итоге сумма общая с работой 74 рубля. Это порядка $30 на сегодняшний день. Так что вот, правая еще нормально, задняя подвеска в норме. Ну, в общем, главное, что проблема устранена. В общем, 27200 пробег, стоечка левая. Это первый элемент подвески, которая подошла к замене. Все, всем удачи, подписывайтесь, всем пока.